С Андрюхой сегодня решили выехать прокатиться. У него, кстати, мотоцикл стоял месяц под дождем, короче. Мог. Вот первый сегодня выезд. Прям поехали тестировать. Что, как, кого, что будем делать. Какие будем сейчас делать скоро. Решил, короче, по дворам прокатить, показать свои места, свои тропы. Где Андрюха-то? Что такое? Значит, стрелять нахуй. А у тебя бензина там нету. Сливал бензин у меня? Че, гонишь, что ли? Нет. А ну нахуй нету, блядь. Нет, есть. Что это хуета опять, братан? Ебать. Пидорши. 100%, братан.